У меня два вопроса, и они, в принципе, связаны и как с городской программой, так и с областной. Но первый вопрос заключается в том, что по управлению твердыми бытовыми отходами, чьи, было ли в техническом задании или предусматривается ли программа, я так не имел возможности глубоко ознакомиться, но не увидел по твердым бытовым отходам проблема токсичных отходов. В, твер... ну, в составляющие твердых бытовых отходов, ну, например, батарейки, ртутные лампы и так далее. Какие-то мероприятия предусматриваются данной программой? Что делать с этими токсичными отходами и опасными отходами? И второй вопрос: в настоящее время политика ЕС направлена, ну, все знают, Киотский протокол и все конвенции и продление Конвенции по Киотскому протоколу по изменения климата и стоит задание и политика ЕС сейчас направлена на то, чтобы в городах в регионах, тоже и в странах а также Украина стремится в ЕС разрабатывались программы или мероприятия по адаптации к изменению климата. Было ли в техническом задании такие вопросы и предусматриваются ли какие-то заходы по адаптации к изменению климата? Я могу сказать, что программы не была предусмотрена разработка мероприятий по протоколу, потому что это отдельная глобальная тема, которая требует достаточно больших временных затрат и финансов. К сожалению, у нас не было, это, этого не было ни в техническом задании, ни, ни предусмотрено в те три месяца, которые были даны на разработку данной программы. Вот. то есть, как мероприятие по разработке каких-то мероприятий по киотскому протоколу, это можно включить, допустим, в эту программу, чтобы в дальнейшем были выделены средства на изучение этого вопроса более глубоко. Что касается отходов, в программе предусмотрены мероприятия по, по пестицидам. Я, может, мне подскажут... Да, там... Либо сотрудники госуправления подскажут. Но это не ТБО. Вопрос был по ТБО, по бытовым отходам. А, ну, я думаю, что, да, Пестициды нет. это не бытовые отходы. Мне Они почему? токсичные, понятно. Там есть мероприятия, это мы посмотрели. А токсичные отходы в составе бытовых отходов. Предусматривается решение а, этой да, проблемы. Вопрос, я если можно два слова скажу, что не совсем У нас есть по даже частично э, предусмотрен комплекс мероприятий в рамках Хиоского протокола. У нас есть по трем полигонам наиболее перспективным, ну кроме города Запорожья, где уже работает система сбора Биогаса, то по трем полигонам это Мелитополь, э, Бердянск и э, Энергодар предусмотрено работы по сбору биогаза. Ну гигазация. Да. Дегазация. этих Сейчас идет работа с инвесторами по реализации данного проекта. То, что касается токсичных бытовых отходов, то предусматривается разработка схем санитарной очистки территорий. А вот схема санитарной очистки территорий предусматривает уже механизм Должна обращения прибыль. с вот этими токсичными отходами. Потому что сегодня вот эта наша комплексная программа невозможно сказать, как каждая территория должна будет действовать для того, чтобы эти отходы не попадали на, на полигон? Поэтому здесь пока предусмотрена схема санитарной очистки территории. А это уже... вопрос по киотскому протоколу не совсем по заходам киотского протокола, дегазация подходит. Вопрос стоял в том мероприятии по адаптации к изменению климата, местное, локальное, по городам. Это немножко разные вещи. Это то, что вот на прошлый год и на нынешний год и до 2020 года, ну инициатива 2020 Евросоюза до 2020 года снизить выбросы парниковых газов на 20% программы пользовались национальным планом ID, который принят на уровне Украины, где заложены свои, с учетом в международных требований, заложены цифры по снижению выбросов. То есть мы руководствовались нашим документом, утвержденным кабинетом министров Украины, а он уже предусматривает в том числе и международные обязательства Украины. Ну, в конце прошлого года Украина и в январе подписала эти документы.